Причины лечения насморка и кашля. Острая респираторная вирусная инфекция ОРВИ, бактериальные воспаления дыхательных путей, ринит, ларингит и другие воспаления придаточных пазух носа, гайморит, синусит, респираторная аллергическая реакция, вазомоторный ринит, бронхиальная астма. Существуют инфекционные, обусловленные внедрением вируса или бактерии, и неинфекционные причины такого состояния. Кашель и насморк могут свидетельствовать о различных респираторных нарушениях. Обычно это первые симптомы попадания в организм инфекционного агента или другого раздражающего фактора. Симптомы ОРВИ сложно найти человека, который не сталкивался с вирусной инфекцией. Особенно часто люди болеют ОРВИ в детстве. В течение года насморк и кашель у ребенка возрастом 2-8 лет появляется 5-10 раз, и это нельзя назвать патологией, так ребенок тренирует иммунную систему. Обычно это состояние вызвано снижением иммунитета в результате переохлаждения и последующим контактом с инфицированными людьми. Например, ребенок находился в садике или школе с заболевшими детьми, а до этого промочил ноги или вспотел, играя на улице. В социальных группах школ и детских садов идет постоянный обмен микроорганизмами. Если при этом не наступает осложнение, волноваться ни о чем, ребенок вырастет и будет вполне здоровым. Типичные симптомы респираторной вирусной инфекции у взрослого и ребенка: кашель, насморк, температура 37-37,5 градуса. Но также возможно течение инфекции без повышения температуры тела, головная боль, слабость, ноющая боль в мышцах, першение в горле. Стадии развития вирусной инфекции. Реакция дыхательных путей на воздействие вирусов состоит из 3 стадий: сухая стадия, влажная, снижение активности секреции мокроты, снятие отека. При попадании вируса в инфекционные пути слизистая оболочка реагирует не сразу, поэтому первые стадии развития насморка и кашля называют сухими. Сразу после переохлаждения человек чувствует сухость, отек носоглотки. Возможно чихание, неприятные ощущения в носу. В течение 3 суток появляется насморк и сухой кашель. У ребенка, особенно грудного, этот этап проходит особенно болезненно, так как он еще не умеет высмаркиваться. При насморке и кашле у грудничка необходимо капать ему в нос физраствор и отсасывать слизь грушей небольшого объема. На втором этапе развития насморка выделяется большое количество водянистой слизи, дыхание затруднено, из глаз могут течь слезы. 3-я стадия начинается, когда слизистая оболочка дыхательных путей начинает менее активно вырабатывать мокроту. Кашель с мокротой и насморк на данном этапе не так мучительны, больной чувствует себя намного лучше, однако именно на этой стадии высокая вероятность получения бактериальных осложнений. Дело в том, что мокрота, выделяемая слизистой, содержит лизоцим и другие биологические молекулы, угнетающие вирусы и бактерии. Важно не допустить сгущения и высыхания мокроты, так как бактерицидные свойства ее компонентов сохраняются только в жидкой среде. В густой мокроте хорошие условия для размножения микроорганизмов, она сложнее откашливается и высмаркивается. Лечение ОРВИ. Как быстро вылечить кашель и насморк при простуде? Нужно помочь организму бороться с вирусом. Многие респираторные вирусы не опасны, здоровый человек в подходящих условиях справляется с ними за 7-10 дней. Однако первые признаки простуды сложно отличить от гриппа. Вирус гриппа очень изменчив, каждый год появляются новые штаммы, которым у людей еще нет иммунитета. Многие из них смертельно опасны, поэтому будьте внимательны, следите за температурой тела и самочувствием в первые дни простуды. Особенно это касается грудных детей. У новорожденного насморк и кашель. Не стоит пускать процесс на самотек, обязательно покажите его педиатру. Самолечение кашля и насморка у ребенка возрастом 2 месяца, полгода и даже 3 года недопустимо. В первые дни инфицирования противовирусные препараты дают хороший эффект. Они увеличивают в теле синтез интерферона, белка, вырабатываемого иммунной системой специально для борьбы с вирусами. Как только вирус будет побежден, кашель, насморк и другие симптомы постепенно уйдут. Для ускорения процесса выздоровления обеспечьте больному правильные условия: влажный прохладный воздух, обильное питье. Хороший эффект дают ингаляции, промывание носоглотки щелочной содой и соленой водой, чайная ложка соли на литр кипяченой воды. Все перечисленные процедуры оказывают увлажняющее действие на слизистую. Если мокрота влажная, она легче отойдет, не будет осложнений.
Увлажнение воздуха с помощью увлажнителя, пульверизатора или влажного полотенца на батарее облегчит дыхание при кашле и насморке любого типа. Для облегчения дыхания хороши солевые растворы, при острой необходимости – сосудосуживающие капли. Врач поможет выбрать, чем лечить кашель и насморк именно в вашем случае. Бактериальные инфекции часто, в результате ослабления защитных сил организма вирусами, в дыхательных путях размножаются бактерии, вызывая очаг воспаления. Признаками присоединения бактериальной инфекции являются такие симптомы: сухой мучительный кашель при пневмонии и коклюше. В других случаях мокрый, с обильными гнойными выделениями, слизь в носу густая, желтая или зеленоватая, тяжело отходит. Температура тела повышена от 38 градусов, сильная головная боль при наклонении головы, признак гайморита, после принятия противовирусного средства не наступает облегчение, заболевание длится больше 2 недель. Если очаг размножения бактерий находится в носоглотке, заболевание называют ринитом, в пазухах носа, синуситом, в бронхах, бронхитом и т.д. Часто кашель при насморке у ребенка наблюдается именно в результате ринита. Когда слизистая носа воспалена, мокрота стекает по задней стенке носоглотки в горло, мешая дыханию, раздражая рецепторы кашля. В таком случае приступы усиливаются в положении лежа, например, как только ребенок ляжет спать. Аналогичная картина наблюдается при воспалении пазух носа, остром гайморите и синусите. Лечение должно быть направлено на устранение инфекции носоглотки и пазух, так как легкие при этом чистые, а кашель поверхностный. Бактериальные инфекции требуют комплексного лечения. Часто не обойтись от приема антибиотиков. Если вы начинаете курс антибиотикотерапии, обязательно доведите его до конца. Несоблюдение дозировки и досрочное окончание приема антибиотиков чревато развитием резистентности т.е. устойчивости бактерий к данному типу антибиотика. В результате может наступить ремиссия заболевания, а лечить его придется уже более сильными лекарствами. Неинфекционные причины аллергии, астма. Аллергические реакции сегодня встречаются у многих людей. Некоторые имеют врожденную непереносимость некоторых продуктов питания, пыльцы и пыли, у других аллергия появляется в течение их жизни. В связи с крупными иммунными перестройками. Реакция в виде кашля, насморка, слезотечения, чихания чаще всего наблюдается на респираторной аллергии, но может быть вызванной компонентами пищи или питья. Аллергическую реакцию легко отличить по таким признакам: кашель и насморк возникает только при контакте с аллергеном. Кашель сухой, слизь из носа прозрачная, водянистая, температура тела остается нормальной, симптомы периодически появляются на протяжении длительного времени, больше месяца. Часто лечение аллергии симптоматическое, направленное на снятие симптомов реакции. Антигистаминные препараты снимают отек и уменьшают проявление аллергии. Иногда лучшим вариантом оказывается предотвращение повторного контакта с аллергеном. В случаях, когда это невозможно, рекомендуется курс иммунотерапии. Данный метод подходит не всем и эффективен не для всех аллергенов, поэтому посоветуйтесь с врачом об оптимальном варианте лечения. Бронхиальная астма – тяжелое заболевание. Приступ бронхиальной астмы сопровождается сильным удушающим кашлем, с хрипами и свистом, одышкой. Иногда может наблюдаться слезотечение и насморк. Приступ может спровоцировать холод, резкий запах, звук пыльцы и другие раздражители. Приступ астмы купируется бронхорасширяющими препаратами. Вазомоторный ринит – заболевание слизистой оболочки носа, обусловленное нарушением работы рецепторных клеток. Симптомы вазомоторного ринита – сильный насморк, заложенность носа, чиханье, слезотечение. Слизистая бронхов также отекает, может накапливаться мокрота в нижних дыхательных путях. Спровоцировать приступ могут раздражители аллергенной и неаллергенной природы, как и приступ бронхиальной астмы. Лечение вазомоторного ринита может быть симптоматическое: суживание сосудов и снятие отека слизистой, операционное и иммунотерапевтическое. Если ваша простуда протекает нетипично, кашель и насморк долго не проходят и не поддаются лечению, возможно наличие неинфекционной патологии. Обратитесь к врачу за более подробной консультацией и узнайте средства лечения именно вашего вида кашля или насморка.